Знаешь, как мы зовем тех, кто шутит со стражей Вильхельма? Скайриме не жалуют Аргониан. Так что мы по большей части стараемся не привлекать внимания. В Винхельме жилось нам плохо. Но судьба наша переменится. У нас есть дом и еда. Да, конечно. Какой смысл постоянно ныть и жаловаться на жизнь? Я знаю, что в доках жить нелегко. Иногда жизнь ставит тебя в сложную ситуацию. И ничего тут не поделаешь. Но даже тогда у тебя есть выбор, быть счастливым или несчастным. Я решила быть счастливой. Нам нелегко жить за пределами родного Чернотопья. Но мы стараемся, как можем. Я начала молиться Зенитару, богу процветания, чтобы он даровал нам немного богатства. Но только я купила священный амулет, как его украли воры. Шави будет у тебя в долгу, о добрая душа. Была рада, пап. Мне бы хотелось, чтобы Норды, Аргониане и темные эльфы в Виндхельме были терпимее друг к другу. Завалил того кота в одиночку? Ты выбираешь время, чтобы заблудиться, дружище. Значит, не показалось. Старшой опять за свое. Что это было? Какое ты выбираешь время, чтобы заблудиться, дружище? Thank you.
Я не хочу! Я сдаюсь! Ошиблись адресом. Скорими не жалуют Аргониан. Так что мы по большей части стараемся не привлекать внимания. Да хранят тебя боги, друг. Тебе удалось воскресить во мне надежду. Прежде чем обратиться к Зенитару, признаюсь, я была воровкой. Но тогда я научилась кое-чему, что может помочь тебе выжить. Давай я тебе покажу. У тебя доброе сердце. Если ты пожелаешь, для меня будет честью пройти по жизни бок о бок с тобой, пока деревья не уйдут в туман. Пусть жизнь и коротка в этих краях, зато мы будем вместе. Тебе удалось договориться о церемонии в храме Мары? Я так волнуюсь. Я так понимаю, ты отвлекаешь меня по делу? Извини, я задумалась о моих экспериментах. Да благословит тебя Мара. Ты желаешь вступить в брак? Как радостно видеть, что любовь расцветает даже в эти нелегкие времена. Твоя свадьба будет завтра, с рассвета и до заката. Не опаздывай! Ты же не хочешь пропустить собственную свадьбу? Да хранит тебя ее милость.
Вот и наш счастливый жених. Начнем же церемонию. Мара дала жизнь всему сущему и с тех пор присматривает за нами, как за детьми своими. Ее любовь к нам научила нас любить друг друга. Ее любовь показала нам, что жизнь, прожитая в одиночестве, и не жизнь вовсе. Мы собрались сегодня здесь, под любящим взором Мары, чтобы засвидетельствовать вечный союз двух душ. Пусть они будут неразлучны в этой жизни и в следующей, в богатстве и в бедности, в радости и в горе. Согласны ли вы по любви связать свои жизни вместе, сейчас и навсегда? Да, сейчас и навсегда. Согласны ли вы скрепить свой союз и жить в любви отныне и навсегда? Властью, данной мне Марой, богиней любви, объявляю вас супругами. Вручаю вам обоим эти кольца, благословленные милостью Мары. Пусть они хранят вас в вашей совместной жизни. Мы женаты, но где же мы будем жить? Конечно, мой дом, твой дом. Мы женаты, но где же мы будем жить? Конечно, мой дом, твой дом. Это будет наше гнездышко. Я буду ждать тебя там. А, это ты, любовь моя. Вот. Этот рецепт передавался в моей семье от поколения к поколению. Завтра приготовлю еще, если захочешь. Если понадоблюсь, то я здесь, солнце.